Всем привет! Добро пожаловать на канал! В этом видео я хочу поговорить о книгах, а точнее сравнить бумажные и электронные книги. Но я не буду давать советов о том, что именно вам выбирать, потому что в принципе это очень сильно зависит от ваших предпочтений и от контекста, от того, что вы хотите получить от той или иной книги. Но все-таки какие-то плюсы и минусы как у бумажных, так и у электронных есть. Я не буду четко разделять плюсы и минусы, потому что один и тот же факт может быть как плюсом, так и минусом. Итак, начнем с бумажных книг. И, конечно же, самым первым доводом является то, что все ученые отмечают, что непосредственное листание книг, их физическое прикосновение к нашим рукам, то, что мы их можем потрогать, полистать, узнать, сколько нам осталось, потому что, конечно же, в электронной книге мы тоже это можем все узнать, но все-таки в бумажной это гораздо проще, и оно прям физически ощутимо, потому что с какой-то стороны у вас будет гораздо меньше страниц, с какой-то гораздо больше, и вот это самое ориентирование более легкое, потому что вы можете отлистать немножечко назад, увидеть, что там. В общем, вот этот большой такой комплекс, связанный с физическими, тактильными ощущениями, он очень сильно играет на руку бумажным книгам, потому что оно очень важно для нас. То есть это важно для нашего мозга, для нашего ощущения, для нашего понимания текста. Чем же еще хороши бумажные книги? Это то, что можно подчеркивать и делать пометки. Конечно же, не во всех библиотечных книгах ничего не делайте. Вообще старайтесь не оставлять никакие свои пометки. Но если эта книга ваша, если это та книга, за которую вы заплатили, то в принципе черкивайте, перечеркивайте, оставляйте пометки. Это тоже очень важный момент, потому что помогает вам понимать, запоминать информацию, лучше ее переваривать как бы. Но все-таки очевидным минусом является высокая стоимость книг. Как ни крути, обычные физические книги стоят относительно дорого. Раз пошли немножечко по таким очевидным минусам, еще очевидным минусом является то, что если вы не взяли с собой книгу, то как бы все. Вы не можете ее ни читать, ничего с ней делать. То есть вам нужно всегда иметь под рукой ту бумажную книгу, которая вам нужна. Следующий момент отмечают издатели сами. Это то, что очень часто иллюстрации в обычных бумажных книгах гораздо лучше, чем в электронной версии, потому что в электронной версии они либо обрезаются, либо убираются, либо их разрешение недостаточно хорошее. То есть, в принципе, в цифровую версию зачастую иллюстрации идут не в полном объеме, не в том качестве, в котором они есть в бумажном виде. Соответственно, все-таки бумажная версия в этом случае очень сильно выигрывает. Плюс наш мозг очень хорошо цепляется за иллюстрации, и в электронном виде это гораздо слабее происходит. Непонятно почему. То есть ученые это заметили, но не понимают, почему именно, как это связано. Но в бумажном варианте за иллюстрацию мы очень хорошо цепляем наши воспоминания. То есть мы наполняем те или иные иллюстрации, которые вот есть в книге, наполняем их информацией и очень хорошо запоминаем. Следующий момент то, что бумажная книга в принципе ограничена. То есть вот если вы взяли с собой одну книгу, вы только ее читаете, больше у вас ничего нету, но это очень сильно помогает концентрации. Небольшой очевидный плюсик — это то, что бумажные книги хорошо подходят для чтения перед сном. У них нет никакого свечения, да, вам нужен какой-то определенный свет, но вы можете его немножко приглушить. Если вы только не читаете очень долго перед сном, потому что долго читать при плохом освещении — это, конечно, плохо, но если вам нужно парочку страничек прочитать перед сном, то это гораздо лучше, чем все-таки электронная книга. И дальше пойдут плюсы, такие немного размазанные, но все-таки они больше связаны с работой нашего мозга. И один из них я уже упоминала ранее, это то, что нам легче вызывать воспоминания с бумажных носителей. То есть то, что мы читаем на бумажных носителях, нам гораздо проще воспроизвести, нам гораздо проще запомнить. То есть информации, которую мы с них читаем, мы запоминаем гораздо больше. Предполагают, что это связано с контекстом, то, как расположен текст на бумаге, где есть иллюстрации, нет иллюстраций, какие отступы, какие картинки, еще что-то, какие-то подчеркнутые моменты. Все это дополняет наши воспоминания, помогает нам более объемно запоминать. Следующее — это то, что бумажные книги лучше подходят для информативного чтения, чем для повествовательного. Если вам нужно что-то очень сложное, информативное прочитать, например, учебник, он лучше идет в бумажном виде, то есть нам лучше запоминается, лучше понимается, лучше концентрируется и так далее. Для какого-то повествования, например, какой-нибудь художественной литературы, нет разницы. Мы читаем с электронного носителя, либо мы читаем с бумажного носителя. А также хочу отдельно поднять вопрос о понимании структуры. Это очень важный навык, то есть когда вы понимаете более глубинные связи информации, то есть вы не просто что-то знаете, что-то прочитали,
записали какую-то информацию, но где-то вот у вас блуждают какие-то знания отдельные. Это все, конечно, хорошо, но лучше, когда знания встроены в структуру, когда они в такой надежной рамке, где все расположено, там, где оно нужно, там, где оно важно, там, где оно должно быть и так далее, потому что такие воспоминания более крепкие, более долгосрочные, более надежные. Именно бумажные книги помогают быстрее и качественнее выстраивать эти самые структуры. И последнее, что хорошего делают для нас бумажные книги, это развивают навык длительного чтения. Это именно навык, который развивается со временем. То есть мы, в принципе, сейчас еще менее приспособлены к длительному чтению, чем наши предшественники, но это все-таки навык, который можно прокачать, и как раз-таки бумажные книги способствуют ему. То есть нам нужно меньше давления для того, чтобы дольше читать именно в бумажном виде, а в свою очередь вот этот самый навык длительного чтения очень хорошо влияет в целом на наши когнитивные способности, что очень сильно хорошо и приятно. Ну что ж, переходим к электронным носителям. И здесь я буду говорить о любых электронных носителях, с которых мы можем читать книги. То есть это ноутбуки, это компьютеры, это планшеты, это специальные читалки и так далее. То есть я это все объединяю, но в своих плюсах и минусах, которые я сейчас буду рассказывать, я все-таки буду немножко разделять. И первое, что, конечно же, является очевидным плюсом электронных книг, это то, что у вас один носитель и миллионы вариантов. То есть вы можете закачать какое угодно количество книг. Относительно стоимости электронных книг тоже они, конечно же, здесь выигрывают. Во-первых, большинство книг можно найти бесплатно. Очень много, особенно художка, научпоп тоже в определенном количестве есть, но и в целом электронные версии книг в разы дешевле. Следующим тоже очевидным достаточно плюсом является то, что у нас достаточно простая навигация в электронных книгах, но не во всех. Тут тоже есть варианты, потому что есть книги, которые приспособлены к электронным версиям, то есть это прям отдельные электронные версии, где вы можете по гиперссылкам каким-то перемещаться по содержанию, но есть обычные стандартные какие-то сканы, какие-то просто документы, в которых вы не можете никакую навигацию сделать, это уже зависит от вашей удачи. Но в целом навигация достаточно проста, потому что вам не нужно листать тонны страниц и перелистывать, а вы можете одним кликом перенестись туда, куда вам нужно. В электронных книгах, конечно же, тоже можно подчеркивать, делать пометки, оставлять комментарии, но опять-таки это тоже очень сильно зависит от носителя. Опять-таки, повторюсь, в целом весь этот процесс выделения, записи и так далее, он хорош. Очевидным минусом является то, что если ваш носитель, на котором находятся ваши книги, разрядился, то все, вы не можете читать. Бумажная книга, конечно же, разрядиться не может, она может только закончиться. Еще одним неочевидным минусом является то, что как раз-таки то самое разнообразие, о котором я говорила в начале, очень отвлекает, потому что человек такое существо, которое любит разнообразие, но чем больше этого разнообразия, тем сложнее нам принять решение, то есть нам сложнее становится выбрать из этого всего. Соответственно, если у вас очень много источников, вы легко можете, их открыть, прочитать и так далее, то вы будете очень долго выбирать, вы будете метаться, переключаться и так далее. И я уже говорила ранее по поводу чтения перед сном, не все электронные носители подходят для того, чтобы можно было читать перед сном. То есть есть определенные читалки, которые не имеют синего свечения, они максимально приближены к бумаге, к такому более бумажному именно варианту, без какой-то определенной подсветки. Возможно, они подходят. Дальше пойдут рекомендации относительно чтения на электронных источниках из исследований и больше относительно наших когнитивных функций, как они функционируют, собственно говоря, в этом пространстве. И первое, что нам говорят исследователи, это то, что если у вас есть возможность выбора, то выбирайте для чтения с электронного носителя лучше планшет либо читалку. Также очевидным минусом является то, какой бы ни был прекрасный планшет или читалка и так далее, все равно глаза устают в разы быстрее, когда мы читаем с любого экрана. Следующее, что нам говорят исследователи, это то, что прокрутка — это злейший враг электронных носителей. То есть, когда вы не листаете, то есть, опять-таки, то, что приближает нас к бумажной книге, а когда вы скроллите ваш документ, это убивает всю нашу продуктивность чтения. То есть, это еще больше снижает скорость нашего чтения, потому что наши глаза постоянно мечутся. То есть, чем
быстрее движение глаз, чем больше мы распыляемся, тем ниже также наше понимание, наше запоминание и так далее. То есть, если у вас есть возможность развернуть документ на весь экран и не скроллить его, то есть не прокручивать, никак его не передвигать, это лучше всего. Следующее, что я хочу объединить, я уже немножечко это затронула, что чем больше отвлекающих факторов, которые находятся вокруг того документа, который вы читаете, тем хуже. То есть тем больше вы туда обращаете внимание, тем больше вы отвлекаетесь, тем больше вы переключаетесь. То есть если ваш текст, который вы читаете, насыщен гиперссылками, и вы регулярно туда переходите, то понимание общего контекста, выстраивание общей структуры будет категорически нарушен. Ну и подводя итог, хочу сказать о том, что при всех плюсах электронных источников, если даже вы уберете все возможные отвлекающие факторы, если у вас будет прекрасная читалка, которая будет приближать вас к бумажной книге, если вы будете листать, не будете прокручивать, все равно скорость вашего чтения снижается запоминание. То есть вам придется в любом случае потратить немного больше времени на то, чтобы понять текст, для того, чтобы его прочитать, для того, чтобы его как бы проработать и вытянуть оттуда всю нужную вам информацию. Это просто нужно учитывать. Все, мои хорошие, я надеюсь, я вам помогла с выбором, разъяснила некоторые моменты. Подписывайтесь, ставьте лайк, до следующих видео. Пока-пока.